Всем огромный привет. Остановился на перекур. Прошел где-то половину пути, чуть больше. Двигаюсь на избу. Буквально минут 5-10 назад взлетел глухарь. Но взлетел далековато. Вылетел не передо мной, а пошел между деревьев. Слышу, вроде где-то присел. Дал круга раз, дал круга два. Нигде. Там сосничок такой. Думал, если где-то на сосне присядет, по лесу идти мягко. Снегу у нас навалило от души. Думал, подойду, где-то увижу. Нет, так и нигде не взлетел, ничего. 2 кружка сделал. К сожалению, не удалось добыть. В общем, у нас навалило снега. Идти очень тяжело. Я обычно до избы хожу без передыха. Сейчас пришлось немножко присесть, передохнуть. Еще усложняется ходьба тем, что морозов у нас не было. Снегу навалило, снега, а под ним ничего не замерзло и не видно, где чего. Так что идешь, непонятно, пару раз тут уже в полуболото провалился, но в коротких сапогах вроде нормально, ничего не черпанул. Тяжеловато идти, тяжеловато, ничего не скажешь. Ну да ладно. В общем, двигаемся на избу. Сейчас дойду, выгружаю все вещи лишние, иду налегке, рюкзачок, ружьишко, и двинем, сходим на озеро. Люди говорят, что уже можно в принципе выходить на лед, рыбачить, но я не верю, пока сам не проверю, поэтому дойдем, посмотрим. Если лед все-таки хороший, взял с собой удочки, попробуем порыбачить. Время, кстати, 10 часов, только-только вот более-менее начало светло. Вышел я опять потемнее, так как день короткий. Уже 3:30 в 4 уже все, темно уже. Поэтому надо успевать. По такой дороге, пожалуй, до озера я обычно хожу где-то часик. Сейчас, наверное, тут часиком не отделаешься. Часа полтора как минимум. То есть даже если так прикинуть, время 10, сейчас пока до избы там то все. 11 выскочим, если. Плюс 3, это 2, часик на все про все, в 3 уже надо будет с озера выдвигаться. В общем, надо поспешать. Сейчас добегу до избы, прибавлю шагу, разгрузимся и двигаем на озеро. Все, надо двигать. Опа! Опа! Все, я собрался, разгрузился, взял только топорик, удочки, ну, ружье возьму и все. Что хотелось бы еще добавить по поводу избы. Под последним видео про эту избу, где я чуть ночью тут не угорел, очень много хороших, добрых комментариев. Всем спасибо, всем огромный привет, всем, друзья, здоровья. 70% комментариев, наверное, писали то, что я говорил, что угол надо поднимать вот этот, а люди пишут, что надо поднимать наоборот вот этот. Я не знаю, как вам сейчас видно, не видно. На камеру не знаю, передаст. Ну, в общем, сейчас я уровень поставлю и покажу. Да, может показаться, что именно так как перекос идет сюда, вот так вот, да, стоит косяк у двери, то может показаться, что сел тот угол. Я просто, наверное, неправильно выразился. И точнее, немножко тоже сам недопонял. Я сидел, когда в избе уже утром перед отходом, тоже посмотрел, подумал, по логике, так как перекосилось, да, тот вот этот край ниже,
вот сюда, то по логике получается сел вот этот угол. Но сейчас, я не знаю, как на камеру, видно, не видно, но реально изба покосилась сюда. Не угол, скорее всего, сел, а просто изба сюда покосилась. Сейчас я вам это покажу. Специально притащил с собой уровень. Я его здесь потом и оставлю, в принципе. Потому что надо будет все равно потом что-то решать с дверью. Уровень может пригодиться. Темновато еще на улице, конечно. Мрак, опять снежок сейчас немножко пошел. Вот, можете смотреть. Вот, если видно. То есть приподнимаем уровень. Вот, вот сейчас ровно. Вот насколько ушла изба. То есть не угол сел. Скорее всего, не скорее всего, а точно. А ушла сама изба, покосилась. Здесь вообще, вон, смотрите, какой перепад. Вон где пузырек. Вот сейчас я его поднимаю. Вот так вот будет ровно. Вот так. Так что молодцы, кто заметил. Все комментарии, которые... Я все комментарии, ребят, читаю. Просто отвечать не стал по поводу просевшего не того угла. Потому что, думаю, приду на избу и объясню. Потому что комментариев очень много. Времени отвечать у меня, конечно же, нету. Поэтому все правильно, кто написал. По логике надо было поднимать вот этот угол. Ну, надо будет. Но дело, оказывается, не в углах. Дело, изба сама по себе. Вот даже сейчас я раньше как-то не обращал внимания. А вот сейчас отсюда, если видно, на камеру по-любому это, а глазами прям видно, что изба немножко ушла в эту сторону. И уходит все больше и больше, так как двери я делал, они закрывались хорошо. А сейчас вон какая беда. Это вообще не дело, конечно. Ладно, подумаем, это все надо будет сделать, так как это вообще не дело. Ну что это, я все время тут, чтобы закрыть двери, надо даже вот сейчас вообще с напрягом. Просто она покосилась. Не сел, углы, получается, наверное, не сели, а изба покосилась. Уровень, по уровню это все наглядно видно. Так, ладно, все. Время, как говорится, деньги. День короткий. Надо двигать на избу. Все. Остальное уже по приходу потом расскажу, покажу. Вообще меня все радует. Наверное, вчера, получается, кто-то проехал здесь на снегоходе. Вообще сейчас идти намного легче стало. Красота. Вообще не так сильно валишься. Ну, она, конечно, буранка еще не промерзла, но все равно идти раза в два легче. Вот о чем я и говорил, что ничего под низом не промерзла, вообще просто чача. Так что, ну, по буранке, конечно, идти вообще намного легче. Не знаю, докуда человек проехал, но идем, пока идем. То, что вот ничего не промерзло и навалило очень снега, наталкивает меня на мысль, что, скорее всего, на озере лед никакой. Может, он и был. Сейчас снегом ему прижало. На улице -1 всего лишь. Обещают где-то морозы, но пока что как-то так. Ладно, пока бураночка есть, идти хорошо. Практически как по асфальту. Почти. Все, двигаем дальше. Но все равно, как бы то ни было, до озера я все равно дойду. Посмотрим, что там творится. Так, всем хотел сказать огромное спасибо, кто интересуется дочкой моей маленькой. Через пару дней ей 8 месяцев. Все хорошо. Еще раз всем огромное спасибо, кто интересуется. Уже встаем около дивана. Пару шажков делаем вдоль. Так что все нормально. Растем, как говорится, не по дням, а по часам. Примерно прошел я полпути до озера. Сейчас вся дорога пойдет по лесу, поэтому здесь снега меньше. Еще и буранка, поэтому еще быстрее пошагаем. Но так я вам скажу, даже по буранке вроде и полегче, но все равно уже идти сложнее, чем когда было вот столько снега. Ну да ладно, добежим, ничего страшного. Здоровее будем. В лесу красота, тишина сегодня, не ветерочка. Снег вроде чуть-чуть начинался, я так уже думаю, ну
буду весь сырой. Нет, снег прекратился, все хорошо. Тишина, покой. Дичи никакой, вот только глухаря там видел. Прошел где-то 2,5 километра, может 3. Ни следочка, только белки. Все, никаких следов больше нет. Так, но сидим пару минут и двигаем дальше. Так, ну что, в принципе я прибыл. След снегоходный уходит туда. Впереди на камеру не видно далековато. Вижу, что открытая вода. Ну там, как, по-моему, как не помнится, ручей. Пойдемте сюда тогда сходим. Посмотрим. Никого я на озере не вижу. Там точно вода у ручья. А снегоход ушел куда-то туда. Может там... Не знаю, в общем, не суть. Но на озере, по крайней мере, пока никого не видно. А может, это вовсе не на рыбалку, просто катаются, кто его знает. Пошел небольшой снежок. Так, ладненько, сейчас дойдем до озера, глянем, что тут. Только вот буквально 2 шага шагнул, и вот сквозь деревья вижу, на той стороне 2 рыбака сидят. Ну, значит, можно выйти на лед. Только вот непонятно в каком месте. Они сидят, получается, на той стороне. Ага, даже 3. 3 рыбака. Вот собака как раз с ними. Скорее всего, что они есть на снегоходе. Они, наверное, озеро так объехали. Скорее всего, что можно выйти на лед. Но надо быть аккуратным. Так. Лед. Ледобур нужен. Так. Ну, лед приличный, он какой-то даже двойной. Там он, даже 3 собаки у них, оказывается. В кучку меня увидели, там скучковались. Лед, ну вот, сантиметров, я бы сказал, может даже 10, что ли. Ничего себе. Блин, морозов-то не было. Но, по крайней мере, в этой части лед приличный. Даже не трещит. Понятно, что на середину ходить не надо.
Хотелось бы мне вот там половить. Сейчас, наверное, по бережку пойду в ту часть. Пришел в эту часть. Тут какая-то коряшка. Подвесил ружьишко отдыхать. Ну что, вот тут у меня неплохо летом поклевывало на удочку. Ладно, сейчас здесь попробуем, потом уж туда пойдем. Лед хороший. Держит нормально. Двойной он, вот первый слой сантиметра 1,5. И потом еще. Ну ладно, мне самоловки не ставить. На удочки я и так продолблю. Так, ну что, попробуем. Что у нас тут зимой? Ни разу я тут зимой не ловил. Поэтому окушок здесь исправно на спиннинг летом поклевывает. Щучку одну я тут какую-то поймал маленькую один раз. И на удочку хорошо окушок поклевывал. И на спиннинг. Ну, что-то мелковато тут. Да, что-то тут мелко, пожалуй. Ладно, сейчас здесь попробую. Перейду, наверное, туда. Там поглубже. Пока поклевок нет. Ко мне вон один рыбак идет. Посреди озера. Ну, значит, вообще лед отличный. Скорее всего, что они уже проверили это. Пока не клюет. Снегоход там, слышу, завелся. Сейчас потрещим, что у них там. Если что, свистнешь. Так, в общем, он паренек приходил вчера на это озеро, поставил 5 жерлиц у него тут стоит, 5 самоловок. Лед, говорит, хороший, можешь ходить, не бояться, везде, говорит, нормально держит. Вчера, говорит, все тут избродил. А мужики, говорят, трое, они сейчас уехали, я слышал, снегоход завелся. На той стороне хорошо половили окушка, поэтому, наверное, сейчас, если у него что попало, свистнет, попробуем подзаснять, что там у него. Ну и двинем, наверное, на ту сторону. Окушка попробуем там половить. Здесь что-то никак. Так. Все, запустил? Да. Что там чувствуется? Что-то дергается, да. Что-то небольшое есть. Ух ты, блин. Сошла прям тут. Прям тут, наверное, зубами держала. Ладно. Пойдем еще одну посмотрим. Обидно. Тут походу нету. Тут что-то не дергается вроде, да. Тихо, тихо. О, блядь. Как Ой, сам ёршик попал. еще у тебя. Да, тут вроде самая тугая была. Как это он сумел. Вроде не покусанный. То ли мелочь, но первую поклевку я уже увидел. Мелочь какая-то. Совсем, наверное, мелкий окушок.
Ладно, первая поклевка была. Настроение поднимается. Сейчас заряжаю еще вторую пока удочку. Вот здесь вот мужики походу ловили. Здесь сухо так. О! Ух ты. Здесь сухо хотя бы. А то там нет, вот здесь вот, допустим, вода, а здесь вот нормально на пятачке подмерзла. Ну что, выудим мы. Ах ты, походу совсем мелочь. У меня на второй удочке капелька маленькая. Вот на капельку попробовать маленькую. А тут у меня такая вот блесенка. Ладненько, заряжаем вторую уду. Так. Опа. Сорожину поймал. Первая рыбина. По твердому льду в этом году. Ну, точнее, в этом сезоне. О! Какая сорожина. Беги. Давай. Да какой? Что ты с тобой прощаемся. Ну давай. Так, в общем, нифига не клюет. Паренек тоже пришел сюда ко мне. Попробовал, ни черта. Под вечер мужики, он с ними разговаривал, которые вот трое были. Говорит, с утра неплохо поклевало. Ну, как обычно, клевало вчера и завтра. Немножко еще половим, попробуем. И будем тоже собираться. Нам еще идти. Ой, не близко. Вчера он, говорит, был здесь, ставил самоловки вот эти. Так, говорит, не как из пулемета, но все равно, говорит, поклевал. Но тоже был с утра. А сейчас уже время к 2 часам. 1:30, наверное, сейчас. И к вечеру опоздал я немножко, в общем, на клев. К вечеру ваш пень клюет. Все, немножко порыбачил, одну рыбинку поймал, но не за рыбой я приходил, а на разведку. Лед нормальный, рыбачить можно. Рыбу мы будем ловить уже в другом месте. Уже поеду или к себе на кордон, или еще куда-нибудь, там посмотрим. Главное, что разведка показала, что по льду можно ходить смело, не боясь, рыбачить. Ну, от этого озера я много, конечно, не ожидал, что здесь будет клев. Но мужики говорят, утром клевало. Значит, мы опоздали. Клевало вчера и завтра. Ну да ладно, время 3 час. Возвращаюсь в избу. Идти нам еще прилично. Как раз где-то уже потевни должны прийти, по моим расчетам. Хорошее озеро, красивое, но по рыбе не в этот раз. Паренек тоже попробовал, еще он вот в этой части тоже крикнул, что ничего не клюет, и побрел до машины. Он пришел с другой стороны, ну а нам в другую сторону. Все, двигаем в избу, будем топить печку, готовить ужин, кайфовать, в общем, отдыхать. Наконец-то я добрел. Уже совсем темно.
Но главное, что мы дома. Весь сырой насквозь. Не снаружи, а снутри. Жарковато как-то идти. Ох, надо печку сейчас затапливать. Мелких хватит. Пока что. Что, прохватит? Должно прохватить. Все, печка топится. В принципе, в избе уже более-менее тепло. Но я пока не раздеваюсь, потому что буду бегать еще на улицу. Так, куда же мне? Затопил, говорю, развел костер, хочу чаю кострового, поставил чайник. Сегодня у нас простецкий ужин, картошка с тушником. И сделаем еще поджарочку из лука и моркови. Но так как я поставил уже чайник на костер, поэтому ужин мы сварим тоже на костре. Сейчас почищу картофанчик. Так, по поводу печки. Пока отлично топится с маленькой трубой. Так как я пришел сейчас один, не знаю, попробую я, конечно, утром заменить эту узкую трубу на более широкую. Получится у меня у одного, не получится, не знаю. Одному, конечно, тяжеловато. Труба тяжелая. Проталкивать ее через крышу, через чердак. Посмотрим завтра, в общем. Но пока вот с маленькой трубой отлично топится, не дымит. Все хорошо. Ладно, утро вечером мудренее. Так, и по поводу датчика. Все писали, купи датчик, чтоб не угореть. Друзья, датчик у меня уже давно куплен. Так, батарейки только вставить осталось. Я его еще купил, когда у меня появилась первая палатка зимняя с печкой. Но ни разу я его с собой не брал, потому что, не знаю, не брал. В общем, в палатке никаких инцидентов никогда не было. Всегда печки работают на ура. Но датчик у меня лежит уже, наверное, не знаю, года 2 или 3. Вот в этот раз взял.
Повешу на всякий случай. Орет, конечно, он любого разбудит. Так что, не знаю, затопилось отлично. Не дымит, ничего, вообще все хорошо. Ну и слава богу. Так. Ну все, дочищу картошку сейчас и ставим котелок на костер. Так, чайник готов. Так. Все, пусть заваривается. Картошка уже тоже закипела. Надо идти делать поджарочку быстрее. Ну, хорошая тушеночка попала в этот раз. Практически одно мясо. Ну, нет, есть немножко жировки. Так, ну все, обжариваем и закидываем в картошечку. Лавровый листик надо еще кинуть и перчику. И будет обалдеть. Есть охота, вообще просто сил нет. Ноги гудят, есть охота. Но зато настроение огончик. Так, наконец-то пришло время поужинать. Чайку налить сразу. Что-то больно крепкий заварился. Так, ну что, картошечка на костре с тушеночкой, с поджарочкой и домашняя капустка. Лично сам делал. Капуста вообще вещь. Горячая. Так. Вкуснятина, вообще просто вкуснятина. Так, давайте по приветам, пока у меня остывает. Сейчас я найду куча приветов. Сейчас всем, кто писал, быстренько передадим. И я буду есть. Так. Здесь. Все, погнали. Так, Марат Мергалимов. Первый привет летит тебе. Дальше идем. Можете передать привет моему брату и поздравить его с днем рождения. У него 10 декабря. Ну, заранее не поздравляют, но просто передадим привет. Его зовут Олег Хвостунов. Привет тебе огромный. Дальше. Матвей Клим... Может, буду ошибаться в фамилиях. Не обижайтесь, мало ли. Передай привет, пожалуйста, Матвей Климчонок. Если правильно ударение поставил, то Матвей Климчонок. Тебе огромный привет. Так, идем дальше. Так, Урас Абназыров пишет. Если можно, передайте приветики моим девочкам. Их у меня 3. Лили 20, Ренате 13 и Миле 2,5 года. Огромный привет девчонкам. Спасибо, что смотрите. Так, дальше идем.
Так, этот я уже передавал. Этот тоже. Это я тоже передавал. Так, дальше. И все, что ли? Да, ребят, получается все. Эти остальные приветы я уже передавал. Олегу Хвостунову передал. Что-то у меня столько вроде приветов было. И, пожалуй, на этом все. Так, всем, ребят, кто написал огромнейший привет. Всем здоровья, всем удачи. Чтобы все у вас было хорошо. Так, ну все, я буду ужинать. Блин, горячая. И отдыхать. Ну а завтра посмотрим, что можно сделать с трубой. И возможно ли это сделать одному. Завтра уже по светлу там прикинем, что к чему. Капустка вообще, кстати, ребят, всем советую. Потом, может, как-нибудь скажу вам рецептик. Постоянно мы с супругой делаем. Вообще бомба. Все, я ужинаю. Заряжу опять какой-нибудь фильм, потому что дома вообще времени нету смотреть. В избушке хоть какой-то фильм посмотреть. А то время-то всего лишь 5 часов. Спать-то еще рано. Посмотрю фильмец, понаблюдаю за печкой, но пока все хорошо. Потом, где датчик-то у меня, куда его положил? А, вот. Потом поставлю датчик. Кстати, сейчас его заодно и зарядим. Так. Сейчас все по нолям показывает. Все нормально. Все, он вышел. Тестовый режим прошел. И все по нолям показывает. Мы его куда-нибудь вот сюда, поближе к печке. Пусть он тут будет. Если что, он закричит. Но я думаю, что все будет в порядке. В принципе, пока эта труба работает, проблем с ней никаких. Все, не могу есть, хочу. Всем до завтра. Вот такая сегодня с утречка погода. Ветер, снег. В 5 утра вставал, затапливал печку, выходил на улицу, шел, ночью тоже шел снег. Вот такая красота в лесу. Отлично сегодня переночевал, без всяких происшествий. Печка работает на 5 с плюсом, вообще никаких проблем. В 5 утра только, вот говорю, стало прохладно, так накинул 3 полежка. И до 6:30 еще спал. В общем, решил я трубу не менять, пока это работает, и пускай работает. Как говорится, не надо трогать хорошо отлаженный механизм. Нормально топится, нормально затапливается, ночью вообще никаких проблем, ничего не дымит, так что работает, пускай работает. Сейчас допиваю кофе. Я уже прибрался, посудку намыл, с утра зарядочку сделал. Все, выдвигаюсь в сторону дома. Ну а вам, как всегда, всем здоровья, всем пока.